Клибанова Людмила, голова правления громадской организации Всеукраинская рада женок фермеров С июля 2024 года наша организация реализует проект корейско-украинский проект «Зимний лук Украины». Нашим партнером в проекте «Зимний лук Украины» является международная компания Южной Кореи «Сидон», которая занимается производством семян лука. Инициатором этого такого великого движения является экс-посол Южной Кореи в Украине господин Ли Янгук. Компания по производству семян в Корее Сидон в лице господина сона вот откликнулась как бы на предложение господина Ли и они проинвестировали, сделали первые инвестиции вот, в этот пилотный проект. Корейская сторона проинвестировала семена и э э э, стимулятора роста. Вот. А мы со своей стороны обязались значит, вот, посадить первых. Гектар и провести как бы полностью весь мониторинг, изучение, как ведет себя лук. Сорт это Корея-3, сорт, который прошел сертификацию в Украине. Семена, которые высокоурожайные, до 150 тонн с гектара и которые э, могут выстоять в условиях э, изменяющегося климата, что для нас очень и очень важно. Почему зимний лук, Укра... зимний лук Украины? Потому что, ну, вот, опять-таки, э, специалисты Кореи сделали такой мониторинг международный и э, пришли к выводу, что лук – это сегодня культура, или продукт, который, спрос на который ежегодно увеличивается на 4%. Практически мы знаем, что ни одна национальная кухня, ни одно государство не обходится без, допустим, да, вот это употребления лука. Мы не будем говорить о тех, как бы, лечебных свойствах необходимых для организма микроэлементов, которые несет лук. Но это прежде всего и действительно та отрасль, на которой могут очень хорошо подняться наши мелкие и средние хозяйства. Этот проект у нас мы как бы рассматриваем в таком женские фермерские хозяйства и семейные фермы. Вот, допустим, Билан, пан Билан, фермерское хозяйство пан Билан, это семейный бизнес. Корея по своим климатическим характеристикам где-то близка к, к определенному, ну, скажем так, климатическому поясу тем температурным условиям, которые у нас могут быть в весенний период, это позволяет нам, скажем так, использовать те сорта и гибриды, которые есть в Корее. Мы не скрываем, что у нас есть интерес проверить не только корейские, но и другие гибриды, что будет показывать более высокий потенциал. Мы знаем традиционный... Так, салатный красный лук большого размера супер сладкий с э, большим размером э, луковицы и колечек это весь тот э, фреш продукт который может заменить нам так называемый ялтинский лук сладкий красный да? это основной из продуктов салатных основной из э, видов э, фреш сегментов в хорике это мы пока говорим э, о том, что какие потенциальные возможности нам может открыть этот проект. Что в рамках этого проекта будет развиваться больше или меньше, э, это покажет жизнь. Цель проекта, в коротко, такой строкой, да, перспективе, это международный трансфер корейских технологий а, в зимнего лука в Украину для того, чтобы помочь э, нашим фермерам и поднять их доходность, повысить доходность. Но проект это а, многоступенчатый. Как бы пилотный проект «Зимний лук Украины» он является первой фазой масштабного проекта, а, который предлагает Республика Корея, Украине. В прошлом году к нам обратились предложения попробовать посеять семена южнокорейской селекции в нашем южном регионе с перспективой дальнейшего расширения объема этого гибрида в нашем регионе. Многие из производителей наших коллег уже выращивают в достаточном количестве эти позиции. Кто-то использует более проверенные семена, кто-то использует более дешевые семена. Конечный результат, он в конце концов заключается в качестве и в урожайности той продукции, которую мы получим в ранние сроки. Это конец мая, иногда это середина июня, чтобы уже в июне месяце на полный объем продавать хороший лук. Многие из э, гибридов, которые используются сегодня для производства, э, не выдерживают э, наших заморозков, стрессов и очень высокий процент стрелкования. Э, исходя из этого и высокий процент э, некондиционной продукции, вы знаете, что он когда стрелкуется, выпускает большой сильный семенной побег, а луковица теряет свои качества, соответственно, можно принимать это как нетоварные луки, соответственно, производитель теряет и в качестве, и в цене, и суммарно в заработке. Исходя из описания данного сорта, они были проверены в более северных регионах Молдавии, поэтому мы приняли такое предложение и посеяли у себя определенное количество гектар ведем это, эту технологию и с точки зрения того, что рекомендуют наши южнокорейские, так пока назовем, друзья или коллеги. Возможно, мы станем партнерами, я в этом не сомневаюсь. И думаю, что если даже тот или иной гибрид будет себя показывать лучше или хуже, то наше, наше сотрудничество будет продолжено. На данном поле используется традиционная для нашей зоны технология выращивания. Единственный нюанс, что сроки посева были чуть-чуть, скажем так, они ушли чуть-чуть ближе к осени. Для этой позиции в нашей зоне рекомендательно, чтобы это была вторая половина августа. Это связано с физиологией растения, с тем, что надо к зиме, чтобы сформировало определенное количество листьев. В целом мы работаем с итальянскими агрегатами, которые сначала идет предподготовка, фрезерование, затем сеялка агрикола. Мы посеяли с густотой немного уменьшенной, скажем так, если для обычных сортов гибридов высевают миллион, миллион сто, здесь мы использовали 700 тысяч растений на гектар. Одновременно мы внесли препараты, которые нам рекомендовала корейская сторона. Мы обработали семена. И через две недели мы внесли повторно эти же препараты в почву с поливом. Это биопрепараты на основе триходермы, скажем так. Если мы у себя работаем с, скажем так, с более меньшей концентрацией, то здесь была высококонцентрированная масса, которую мы разбавили и внесли по их рекомендациям. С точки зрения удобрений, на старте мы внесли стартовое удобрение, микрогранулу и небольшое количество препаратов, которые отпугивают почвенных вредителей, дабы не было повреждений в капельном. И до, по мере необходимости вели полив и вносили небольшие дозы фосфорно-калийных удобрений для того, чтобы лук устойчиво перешел зимний период из зимних, осенне-зимних особенностей этого сезона. Это очень высокая температура в январе, там до 15-20 градусов тепла, и лук активно двинулся, начал расти, после чего это было в период с середины января и до начала февраля началась активная вегетация затем было несколько резких похолоданий и вот вы знаете что сегодня вчера и последние три дня э, у нас морозы ночные заморозки там до минус двух в некоторых э, районах до минус четырех естественно что это стрессы для растений э, каким либо образом повлиять на это это только подкормка или подбор удобрений соответствующих с точки зрения защиты от сорняков в основном видите тут у нас работает санитарная э, обработка э, почва была заранее подготовлена поэтому здесь минимум э, минимум химии э, и мы стараемся кормить и поливать так чтобы было достаточно влаги удобрений соответственно быстрее получать массу здоровее растения меньше требует защиты мы использовали пока только семена и определенные рекомендации, только определенные. Если мы говорим за всю технологию, то это соответствующий шлейф и машин, и густоты рекомендуемые, и придержаться оптимальных сроков обработки это все требует адаптации к нашему региону как база пока служит наша э, традиционная технология если корейская сторона нам подсказывает что нужно делать то эти нюансы мы вносим в работу а если есть начинание хорошее начинание и хорошие посылы и эти посылы могут привести к дальнейшему развитию то почему мы это не не должны делать. У нас есть определенная инфраструктура, есть все необходимое для того, чтобы э, попробовать поработать в этом сегменте конкретно с этим продуктом. Если проект получит э, продолжение, я надеюсь, что это будет положительное решение, да, то мы это будем э, тиражировать. Это многосторонний, э, многовекторный такой многовекторное развитие, которое в моем понимании должно быть интересно всем производителям, людям, которые будут хранить, логистам. В конце концов, это дополнительные рабочие места, это выгоды, взаимовыгодное партнерское, скажем так, партнерские взаимоотношения с нашей южнокорейской потенциальной стороной. Если это будет у них продвижение своих продуктов на нашем рынке они себя будут показывать достойно то это будут и техника это будет э, системы орошения это будут системы мониторинга все что сегодня на ступеньку выше мы должны это принимать учиться э, у себя испытывать и внедрять никаких э, все что пока мы делаем нас застав нас делает только, только лучше классика выращивания лука это Весенние посевы с уборкой в августе, в сентябре. И, ну, как правило, для того, чтобы луковица хранилась, ее надо убрать сухую, заложить. И, вы знаете, изменение погодных условий а, и сохранить лук в сентябре месяце убранный сухой требуется еще три месяца работы холодильных установок, сушилок. Это все доп. ресурсы. Люди используют сегодня и как технологии, и как подбор определенных гибридов, которые затягивают вегетацию с, более, с большим количеством поверхностных покровных чешуй, с более жесткой листвой, для того, чтобы уходить от повреждения трипсами и, соответственно, и устойчивостями к определенным болезням, которые на сегодня прогрессируют на, на весенних посадках лука. Озимые а луки не могу сказать однозначно, какой процент в общем массиве. Могу предположить, что это только Южный регион под, проходит по климатическим условиям. он тоже занимает определенный вес в удельном рынке, но вы знаете, что основное потребление, основной вал – это традиционная технология. А зимым луком мы закрываем первых три месяца потребления или, возможно, так сказать, делается импортозамещение. В чем особенность конкретно выращивания зимового лука из, Одно из основных преимуществ. Мы переходим в более ранние сроки и мы уходим от самых жарких пиковых нагрузок по воде, по орошению. Если мы с вами высеваем в сентябре месяце и у нас э, к осени формируются 4 листа, к примеру, да, то на сегодняшний день вы видите состояние развития. То есть у нас остается апрель, май и половина июня. Да. Это не самые жаркие. Это с возможностью выпадения наших майских и июньских дощиков, которые поддержат да, и снимут эту пиковую нагрузку. Это одно из преимуществ. Второе мы заходим все-таки в хороший ценовой сегмент. Третье, мы снимаем определенную нагрузку по химзащите. Сегодня у лука появились специфические, они появились не сегодня, но они есть и в Европе и в странах, которые интенсивно занимаются этой культурой, луки, скажем так, позиции, которые очень тяжело закрыть средствами защиты. Болезни, болезни и вредители, в том числе мы знаем, есть трипс, один из основных таких вредителей, он развивается на зерновых, на однодольных и перемещается в молодые в пазухи молодых листьев лука, там питается. Он появляется только рано, рано утром. Потом он прячется. До него добраться – это сложная тема, она требует и усилий, и затрат, и щепетильности. Вот эти, это экономия по химии. Посредством защиты это экономия реальная по воде и перспектива, э, скажем так, до того момента, пока выйдет с поля луки весеннего посева, вы сможете реализовать эту продукцию в свежем виде, либо сформировать партию достаточную для отправки на экспорт, если это будет большая партия. Наша Одесская область э, может служить одним из э, хороших показателей по производству лука. Э -э -э несмотря на то, что у нас есть определенное количество для получить лук невозможно без орошения. Чем -э чаще мы с вами поливаем, носим удобрения, тем выше вероятность определенного засоления. Это значит, что PH почвы будет подниматься, и при PH больше 7 потребление питательных веществ притормаживается. Исходя из этого, мы просто работаем органическими кислотами, ортофосфорной, азотной, для того, чтобы снять PH и увеличить способность растений к потреблению. В принципе, наши почвы удовлетворяют потребности этой культуры. В зависимости от того, какие будут цены на рынке, у нас есть возможность убирать механизированно, есть специальная копалка для лука, мы будем смотреть на состояние луковицы, сколько у нее покровных чешуй для того, чтобы она не повредилась. Если цены будут на рынке приемлемыми для того, чтобы употреблять большее количество рабочей силы и получать маржу, значит, мы будем делать это выборочно. По срокам уборки мы рассчитываем, что это будет конец мая, начало июня. Мы будем смотреть по развитию растений в том числе и озимые сорта гибриды имеют разный период вегетации, соответственно, может быть, некоторые выгоняют более, большую луковицу, большее количество листьев и, соответственно, сроки уборки отодвигаются. Если это луки короткого дня, спелые, соответственно они садятся на головку раньше и тогда это выборка мы посмотрим конкретно по этому гибриду как он будет себя вести в какой в какой промежуток времени это будет происходить для того чтобы получить качественный урожай необходимо компенсировать дефицит влаги который может наблюдаться в почве при условии, что влажность почвы при формировании урожая должна составлять 65-75% влагоемкости. Если это солнечные и жаркие недели, назовем так, да, или мы попадаем в пик температурный, суммарное водопотребление с одного гектара это 50-60 тонн. Воды нам нужно ежесуточно компенсировать для того, чтобы поддерживать номинальную влажность почвы. Исходя из периода выращивания, будь это май июнь, например, да, это активное испарение. Вы знаете нашу южную зону с порывами ветра, когда и мы в этом году были все свидетелями таких э, порывов пылевых бурь, которые некоторые поля у нас э, с посевами весенними просто сдуло вместе со всходами, с семенами я говорю сейчас о климатических исключениях, которые могут происходить и которые тоже могут влиять на технологии. Если же говорить по себестоимости, я вам не назову цифры. Это традиционные, мы исходим из номинальных показателей, что должен дать один гектар при номинальной цене для того, чтобы это было безубыточно. Назовем так, да? Это 50 тонн с гектара лука при цене хотя бы в 7-8 гривен. То есть это точка, после которой мы можем рассчитывать на получение прибыли мы снова таки мы должны учитывать здесь какой лук мы получим в какие сроки какого качества для людей желающих не только заниматься луком но и получать прибыль от выращивания лука мы можем рекомендовать как минимум три вещи первое подбор сортов гибридов даже это скорее не первое. Нам надо понять, где будет находиться человек, в каком месте наличие орошения, какая площадь, защищенность от э, ветров. Э, если все факторы совпадают для того, чтобы заниматься производством, мы э, готовы помочь с подбором сортов, мы готовы помочь с оказанием услуг по подготовке почвы фрезерование предварительное. У нас есть сеялка агрикола точного высева, которая может заложить любую густоту на необходимую глубину, любую фракцию семян для того, чтобы получить хорошие всходы изначально. Для того, чтобы дальше двигаться, это может быть либо подбор капельного орошения, устройство растительной системы, оптимальная густота, если люди не успевают с, по каким-то причинам с подготовкой почвы, мы готовы вырастить им на 1 апреля рассаду раннего лука, которую они высадят уже в нужное, нужное подготовленное, заблаговременное поле и получат результат. Мы подразумеваем, что все луки, которые выстояли достаточное количество времени в подсушенном состоянии, они могут... Определенное время хранится при активной вентиляции. Если же на улице жарко или влажно, понятно, луки начинают расти. И это зависит в том числе и от сортовых характеристик. В данном случае мы не предусматриваем хранение. Это поэтапная уборка и реализация в свежем виде на рынок. В перспективе расширения, я надеюсь, или верю, скажем так, в развития этого проекта будут большие объемы посадок, где будут формироваться определенные партии с доработкой, фасовкой. И будут, будут ли это наши сети, украинские или европейские, это покажет. Это как бы пилотный проект, который второй фазой которого является создание лукового кластера в Украине, а это уже Промышленное производство зимнего лука в Украине предусматривает. И затем это строительство питомника по э, семенам, потому что планируется именно уже э, такой качественный семенной фонд выращивать в Украине. И целая цепочка идет, как бы создание добавленной стоимости. Это и хранение, переработка, это логистика, это экспорт. Я хочу сказать, например, что э, только э, тысячу гектар э, лука, который предусматривается значит начать засеять в украине это 10 миллионов долларов инвестиции отдача в три раза больше уже луковый кластер это 45 миллионов долларов привлечения инвестиций. А здесь в рамках этого проекта мы создаем э, перерабатывающий завод порошковая, как бы индустрия Украины. Это 36 миллионов долларов. То есть это вот только начальные этапы. Но здесь помимо да, такой вот значит производственных задач решается самое главное. Я уже сказала, это социальные те проблемы, которые также необходимо решать. И, конечно же, э, наша э, вот наши обе Обязательства по меморандуму, который мы подписали, трехсторонний меморандум между корейской Украинской ассоциацией нового строительства компании СИДОН и рада Женок Фермер о том, чтобы в 2025 году уже увеличить пассивные площади до 100-250 гектар. Поскольку это пилотный проект на небольшом количестве, да, 5 гектар, то здесь не предусматривается больших объемов, о которых мы могли бы говорить, что, вот, ну, там, допустим, переработка, хранение или еще что-то. Здесь первый вариант – это вот посмотреть, вырастить и соблюсти технологии, и, получить, и посмотреть, какой мы добиваемся, получаем результат. Тот результат, на который как бы рассчитывает наши партнеры компания Сидон, как он будет лучше, хуже. То есть это вот как адаптационный период. Поэтому количество реализации в этом году До вона не має якихось чітких тих і строгих границ. Ми со, зі своєї сторони, як рада жінок фірміра і міжнародної компанії СІДОН взяли обязательство, що обязательно допоможе фірмам реалізувати продукцію, якщо у нього будуть сложности. Ми відвідували вже логістичний центр. Ми бачили, як формується там замовлення технології. Збереження цієї цибулі, ось ми були в кінці березня, і це було вони зі складу забирали останні партії своєї озимої цибулі, яку закладували туди в червні-липні місяці. Тобто, це і це була дійсно якісна цибуля. Та, яка ну, її не відрізниш від тієї, якої тільки що зібрали з поля. Тому дійсно якість продукції в них на високому рівні. Нашою основною метою було побачити досвід, який вже має Корея у вирощуванні озимої цибулі, не тільки у вирощуванні, а у самому процесі від А до Я, від того, як. Як селекціонують гібриди, сорти, там, які підходять до їх, до їх ринку і клімату. Від цієї точки до моменту збуту, до логістичних центрів, як вся ця, вся ця система побудована. Також ми ознайомилися з багатьма технологіями добрив, які там використовують. І все це все це, я вважаю, дуже підходить для наших реалій. В нас також є багато досвіду, і наш рівень ведення сільського господарства в Україні він не гірший. Єдине, що там немає таких крупних фермерів, як у нас це маленькі поділи землі від одного гектару до двох. І це, ну, це дійсно маленькі сімейні ферми. Їм трохи тяжче робити все це за власні кошти, тому вони групуються у якісь групи, так приймають замовлення вже від логістичних центрів на певний об'єм вирощування. І те, що для нас було максимально корисно, це державна програма, яка Спрямовує агробізнес у ті сфери, які необхідні на державному рівні, і спрямовує і підтримує їх. Це, це все на державному рівні має великий вплив для розвитку сільського господарства в Кореї.